Всем привет, ребята! С вами Артем, и сегодня мы начнем видео. Сегодня мы продолжаем рубрику «Как построить в Майнкрафте». Да, мы дальше продолжаем рубрику. А вы помните, я построил холодильник в прошлой рубрике, и получилось у меня очень хорошо. Ой-ой-ой-ой. Так, видно, тебе надо жить там. Так, пока я долго не включил камеру, они уже код. Вот. Пока я не начинал видео, все скелеты стали зимними скелетами. Да, мне кажется, они хорошенько покупались в рыхлом снеге. По названию видео вы знаете, что мы будем строить. Правильно, каменчик. Почему строить с этой стороны и не с этой? Потому что я так и решил. Вот. Как построить камин? Ну, там тоже надо немножко поработать над этим. Там надо еще разжигать. Ну, надо там огонь надо. Без огня ты никак не зажжешь наши каминчики. Один набирает на температуру. Так. Давай построим. Так. Давай построим деревянную, как обычно. Скажу им потише. Можем потише? Блин, я тут видео еще записываю. Так, ребят, приготовьтесь. Мне немножко подрелит в соседней комнате. Он сказал, что ему надо шуметь. Ладно, и шумом. Так, ну вот так будет еще не слышно, сколько блоков надо отступить. Так я тут видео записываю, как построить камин. А вдруг будет не слышно, как сколько блоков надо отделять, а? Так, закрой дверь, чтобы шум не зашел. Вот, все. Так, сколько блоков? Так, строим 10. Вот тут надо 10 отделить, вот. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Так, я думаю, что 11 блоков. Так, мы тут отступаем 21 блоков. Давай 20 блоков. Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Отступили 20 блоков. Давай еще 21 добавим. Я сейчас понял, что это не больше. Так, заворачиваем. Тут тоже 10 блоков. И так само тут 21 блоков надо. Вот. Все, мы построили наш черчаж. Так, правда, тут курица не с первого удара убивает. Это в Майнкрафте странная физика. И Маджинг перепутал что-то. Или еще что-то и наделал не так. Так. Сделали вот такую пломбу. И что надо делать дальше? Правильно строить сколько блоков. Давай 10 блоков тоже. 1, 2. Не. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да, вот так 10 блоков. Немножко больше за холодильник. А чему вы с холодильника повылазили? Ты чему вылез с холодильника? Ты что хочешь? Ты хочешь жар?
Где медведь другой? Где белый медведь? Может, где-то возле телека здесь гуляет? А нет, тут овца, печатная машинка, все нормально. Ладно, давай строить камин. Вот. Так, тут надо 10 блоков. Так, там здесь блок 10. Так, это тот медведь, который выпал, который держался в этом время. Вот этот медведь, который держался на русский бедный. И еле-еле удержался. Так, скелет. Угу. Сейчас. Ой, медведь идет. Что стоит там? А не ошибся. Все. Так. Продолжаем строить наш каминчик. Так. Так. Что у нас гаджеты, это понятно. Надо сигналам помогать строить всякие вещи для моего мира под названием полезный гаджет. Ой, полезный агрегат. Так, вот построили вот так. Так, что мы делаем? Теперь отступаем 10 блоков, чтобы плита влезла, чтобы еду варить. Есть. Так, давай так. Наверное, это 7. И так само мы тоже непонятный блок отступаем. Так, нам надо обязательно ясно. Ну, наконец. Так, мы ставим дырку для вложения всяких вещей. Мы строим камин и печь. Ладно, давай пусть будет камин. Так, и можем тут кроватку постелить. Тоже кроватка будет прикольно. Так. Чтобы было тепленько. Дома так уютно. Так. Так, делали такую маленькую дырочку. Делаем сам механизм. Так, тут надо уже другой блок именно из ада. Вот. Вот, берем зырик и просто тут все строим. Так, ну, соответственно, такой самый, как в печке. Так. А что там за блок? Я не понимаю. А, не понял, кажется. Так, кажется, у нас раздатчик там стоит. Понятно. Так, у нас там стоит раздатчик. Это понятно. И в них надо положить наши огненные шары. Чтобы было тепленько через вот такого разгара нашего огнячку. Так. Так. И берем по 3 раза. Так. И ложим в инвентарь огненные шары и уложим наш инвентарь 2. Вот. Так. Ну, давай вот этот еще. Так. И так само и делаем так. Ой. Думаю, это... Так, и так само сюда перемещаем инвентарь выживания. Вот так. Все. И теперь еще запихиваем немножко огненных шаров. Ну там 4 раздатчика. И так само поселяем тоже сюда. Все, мы забили весь инвентарь. Так, инвентарь у нас чистый. Так. Так, я ошибся. Так. Ой. Ой-ой-ой, ребят. Так, может делать так, чтобы было видно? Во, так шикарно. Почему так темно?
Я забыл там яркость настроить. Так, кажется, вижу, что-то у нас выживает здесь. Бедные зомби горят неизвестно откуда. Так, механизм. А, точно. Забыл сюда поставить. Так, так, ребят, надо сюда поставить. Надо поставить огненные шары, а то без огненных шаров ты не запустишь. Как я там, наш камин. Так, это для следующего раздатчика. Так, и мы тут сделаем специальный механизм, где можно еще и еду жарить. Не просто тут можно греться, ножки ложить и спать. Не просто сделаем. Мы тут еще сделаем плиту специально для еды. В прошлой печке я не сделала, а сейчас сделаем здесь. Я просто делаю ночью печку, но не успела поставить туда специальный механизм, который составляет и жарит еду. Так, вот наши медведики уходят от нашего места, которые были в холодильник минуту назад. Так, давай протестируем механизм перед тем, когда... Так, давай протестируем. Вот. Нажимается тут специальный рычаг. Ложить... Ладно, ничего ложить туда не надо. Можете дрова туда положить. Так, мне будет неудобно, а то мне плохо кидает. Это надо на компьютер переходить, это так сложно. Так, берем воронку и насыпаем туда дрова. Ну как хочете. Дрова не хотите, дрова не хотите. Так. Так, где у нас дрова? А, вот они, наши деревяшки. Так. Нам они специально надо, чтобы разгорелся огонь. Дрова часто используются в всяких выпечках вещей. Просто вот так ломаем. Вот. Шикарно дровасики положили, включаем механизм. И по идее вот так все должно работать. Все, дровасики у нас горят. Когда дровасики горят, значит механизм наш заработал. Это прикольный механизм. Так. Так, чтобы это прекратить. Ой. Ой, кажется, что-то попутал. Кажется, что-то попутал. Не-не-не-не, давай это заканчиваем. Ой-ой-ой, механизм испортился. Хватит гореть! Хватит гореть! Наконец-то прекратилось. Так, мы можем печку недолго включать, окей, ребят? Только недолго включать ее. Иначе она расплавится каким-то незаметным образом. Не-не-не-не-не, давай с этой печкой не будем играть. Так, и сделаем специально рамки, чтобы температуру менять. Ну, такое есть в печках. Так, тут используется рамка и ступеньки. Давай возьмем вот такие, как мы сейчас используем. Так, и тут их... Давай вот так. Да, нет. Должны смотреть в эту сторону все. Одна ступенька будет у нас красная. Ну, как в настоящей печи. Вот это, допустим, красная. Вот. Все. Камин у нас готовый. Камин, печка можно выгадать такое. Вот. Так, и теперь мы тут ставим плиту. Так. Ну тут уже надо точно запивать этим всем блоком из ада вот такого. Ну, зрик называется.
Так, забиваем эту штуку всю. Вот так. Вот так, забиваем. А как включить механизм, вы спросите меня? Так. Можно тут и воду жарить. Но только аккуратно, может расплавиться каким-то образом. Так, давай вот так окружим, чтобы точно ничего не сгорело. Так. Вот так. Так, как включить? Берем огню и вот эту штуку берем. И вот так. Вот так. Все. Уже мы плавнем курочку после этого огня и просто берем ее. Создайте курицу. Берите, создайте курицу. Берите. Ну, сгорело. Ладно. Так, давай потушим. Блин, уже не потухает. Так это в Майнкрафте все работает на компьютере. Блин, блин. А не, давай по безопаснее вариант. Например, костер поставим вот такой. Не, давай по вариант чуть по безопаснее. Вот так. Во, так круче. Во, нормально. Подойдет. Так. И тут ставим всякие механизмы тут. Механизм температуры. Давай внизу разольем лаву, чтобы было точно опасно. Ну, чтобы никто часть не снимал. Так, берем опять же этот блок. И просто покрываем его везде, чтобы ничего не прогорелось. Так. Так. И потом после этого посмотрим штуку, что у нас получилось. Не прогорится. Или прогорится, надо лаву отсюда убирать. Или воду заливать. Или давай тут огонь поставим. Ну, огня там. А что случилось, ребят? Не знаю ничего. Так. Ой. Я вместо ножика поставил есть такой у меня. Вот. И просто тут огонь настраиваем. Чтобы горячо было. Вот так. Так, расставим вот так. Ну, так горячо она будет. Вот так выглядит механизм разрезанный. Выглядит механизм камина вот так. Все, и теперь все накрываем. Так, тут опять ставим этот блок. Все, короче, у нас все работает. Блин, какой я дурак. Блин, какой я дурак. Какой я дурак. Блин, какой я дурак. Какой я дурак. Блин, какой я дурак. И быстрее надо потушить. Блин, что делать? Блин. Так, сколько огня я тут не видел больше никак. Он в жизни. Ты вот тут никогда в жизни тут не видел. Все, вали отсюда. Фух, все обошлось легко. Так, все, мне это не нравится. Давай уже потушим. Быстренько. Все. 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 Надо опять перестраивать через огонь этот. Надо
там, ладно, не так горячо. Что нам ничего еще надо? Так, закрываем. Так. Тут надо отремонтировать. Тут нормально все сгорело. Нормально тут сгорело все. Блин, надо было все-таки это не повторять. Надеюсь, что огонь очень опасный. Может навредить все что угодно. Не. Давай без огня внутри. Все. Так, просто успокоимся. Тут все положим вот такими блоками. Так. И тут все вложим. Так, немножко помонтировали. Эта штука опасная. И теперь дальше приступаем к постройке нашей. Дальше приступаем к нашей постройке. Скелет, не пытайся сюда пробраться. Скелет. Назвали с вами скелетом. Назовем его глупый скелет. Вот. Вот так будет название моба. Так, давай. А не, у нас не будет времени на наковальню. Так, мы его тут закроем, чтобы он никуда не убежал. Потому что нам надо его назвать глупым скелетом. Потому что он ничего не умеет. Так, все, так все закрываем. И все просто покрываем тут стену. Вот, все, закрываем нашего скелетика. Ты ручкой. Я все вижу. Так, ребят. Все закрываем, чтобы механизм тут не видно было. Можно еще назвать ведьму глупость. Ведьма. А ведьма, откуда вы? Блин, даже не успел с тобой поговорить. О, ну давай, ведьма. Мама хочет что-то от тебя. Мама хочет что-то. Ну! Так, извините, мистер Ведьма. Миссис Ведьма. Точно, идите по своим делам. Я мешал. Я там помешал вам. Тише, пожалуйста. Закройте дверь. Закройте дверь. Так, вот. Так, сделали печь. И теперь построим там один камин. И тут просто чуть больше блоков делаем. Немножко больше. Давай таким размером, как холодильник. О, какой размер. Все мобы точно удивляться, аж глаз не сойти. Вот так. Вот так закрываем нашу крышечку. Так, закрываем. Так, а наверху можем поставить кровать, как в обычном, как в каминах еще. Так, строим каминчик. Так, надеюсь, что костер не прогорится. Что-то устал немножко. Ну ладно, давай кроватку внутри сделаем. Давай.
Давайте, ребят. Блин, опять это дождик. Дождик, уйди. Дождик, уйди. Тебя ждал. Ладно, давай сделаем тут маленький домик. Или ладно. Давай сделаем кроватку, а там сделаем окно, которое наблюдает, что происходит там. Ну как варит, какие-то там чувствуют. Когда все плохо, тогда срочно наш игрок выходит и кушает. Ну, ты напиши называть. Ну ладно, давай сделаем. Надо 2 штуки их сделать. Давай начнем отсюда. Мне кажется, это не сложно будет. Так, давай сделаем такой пазл. С этим пазлом будет все легко. Пазлом. Кстати, это будет немножко быстрее. И так само здесь повторяем. Вот так. Кто хочете, повторяйте за мной. Вот так. Вот так. Вот так построили. Так. Было эту штуку легче повторять. И так вот само здесь сделаем. Гигантская у нас штуковина получилась. Боже, за все штуки у нас появились. Посмотрите, какая у нас высокая штука. Холодильник у нас тоже больше. Мне кажется, эта штука больше за все постройки. Слушай, что ты так сказать? Вот. Вот такой прикольный механизм. Правда так прикольно? Закрытый. Зашел и цените штуковину мою. Так. И там так само сделаем. Давай паузу, чтобы было все побыстрее. Сейчас. Так, ребят, мне было опять скучно. Давай включимся. Так. Я опять сделал такой самый механизм, как там. Просто сделал чертежи, чтобы было побыстрее, и все. Я включился, потому что заскучился за камерой. Так, не бойтесь, ребят, он уже скоро достроен. Еще надо крышу, еще кровать надо додать, и все. Видео заканчивается, все разбегаемся. Ты как? Хорошо себя чувствуешь? Ты чему залезла на стол с компьютером? Ты? Ой, не упал чуть. С кресла чуть не упал. Так, ребят, вот так делаем. Испугался. Фух. Так, давай сделаем... Давай поговорим, чтобы не было скучно строить. Ладно, давай так сделаем. Так. Вот. Все, застроили вот такую стену. Вот так построили. Вот. И теперь так само. Так. Тут еще немножко. И давай. Давай окно сделаем. Ладно, давай закроем. Так будет.
Вот так. Вот так делаем. Ой. Все. Достроили. Еще надо было серединку строить, тогда это видео было превратилось очень длинное. И это видео превратилось в какой-то фильмок длинный. Или его надо строить полчаса. А теперь строим кроватку и все. И теперь скелета можем назвать глупого скелета. Вот так делаем. Так, надеюсь, никто не упадет из этой кроватки. Так, та кроватка у нас на колесах, а это на теплом, свежем каминчике. И в следующее видео я уже сделала электронный камин. Это был такой советский камин, а я уже сделала настоящий камин, который существует в годе под названием 2024. Вот так. Вот этому году мы построим камин здесь. Ну ладно, ребят. Так, я посмотрю сколько что с скелетами. Да, они нормально себя чувствуют. Так, один просто вот в снег попал. Другие тоже плавают. Думаю, мне им тут нормально. Вот, тут холодно. Когда мы строили холодильник раньше, помещение было теплое, а сейчас превратилось в холодный рай. Вот так. Ну ладно, ребят, на сегодня это видео заканчивается. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайкосики. И всем пока-пока.